Как обычно, зайдя в Telegram, я увидел новость о том, что появился странный монстр, который неизвестно как забирается в дома и мучает свою жертву. Сочтя все это за полный бред, я начал готовиться ко сну. Завтра очень важный день, поэтому надо лечь пораньше. Проверив, что все двери закрыты, я лег спать. Но сна не было ни в одном глазу. Я просто лежал с закрытыми глазами, как тут я услышал стук в окно. Я не придал этому смысла. Наверное, хулиганы балуются, кидают камни в окно. Сразу последовал второй стук. Я не придал этому значения, но когда услышал третий стук в окно, я решил посмотреть, кто кидает камни. Но, открыв глаза, я увидел 3-метровую сущность, которая стояла перед кроватью. Своей рукой она и стучала в окно. Я закричал, взяв телефон, я забежал в зал и закрыл двери. Монстр начал скребсти двери. Я открыл Telegram и начал читать про него информацию. Это существо мучает свою жертву. Если жертва убегает и закрывает дверь, то сущность сначала начинает скребсти дверь. Потом сущность начинает биться головой об дверь. Я услышал резкий удар об дверь. Не успев дочитать, я услышал громкий крик, из-за которого я потерял сознание. Очнулся я уже в больнице. Перед моей кроватью стояли доктора и полицейский. Он мне рассказал, что соседи вызвали полицию из-за громких криков, и они нашли меня лежащего без сознания. Я рассказал, что случилось, полицейский все это записал и ушел. А я теперь боюсь смотреть в окна ночью.